Друзья мои дорогие, добрый день. Была на свадьбе и зашла на рынок посмотреть, что да как. Кое-что, может быть, куплю. Хотела семена еще посмотреть. У нас жарко, прямо жарко. В твоем месте, я сказал. Добрый день. Девочки, грибы почем ваши? Я отдала. Грибы почем? Так 250, правда. И грибы 250. 250, да? Ходи. Один нехороший был, поэтому... Черемша. Так, тень большая. Солнце прямо светит и светит. Это у нас тут оптовые ряды. Вот у них бывают самые дешевые орешки, сухофрукты. И приправы всевозможные. Без носков и платков носовых. Такие подарочные платки носовые для мужчин. Вот можешь снимать лучше. Стараюсь не снимать лица. Покажу красивую посуду. Так как хоспиержиан ветик. Такая посуда. Кто любит блестящую посуду, какой наборчик красивый. Медный. Какая подставка красивая, правда же? Под цветок, под что-то. Видите, как? Ну, это, конечно, дорогая посуда. Медный сервиз, приехали. Кувшин. 20 тысяч. 20 тысяч. Поднялась вот такой берестяной трубочки.
Тільки. Я ресла. Я це десом тільки. У меня канал на ютубе. Девочки, пряжа. Всегда сюда прихожу, хотя я не покупаю эту пряжу. Когда-то еще Полина не вязала. Я хочу вот отсюда, смотрите, какая красивая. Рисунок. Платье, халаты. Какие хотите платья? На худеньких. Халатики еще. Гладкий, хороший. Бурак мне принесешь. Штук 5. Капуста нет. А это морковка хорошая? Очень. Я принесу. Тупая, вот которая Да, внизу да. тупая, Да. темная. И морковку мне принесешь. 5. Морковку можно и 8. Я принесу посмотрю. Не хочешь? Бурак сколько стоит? Оба кляну 40 я там, 30 я сама Хорошо. дала. Это, Лук 3 штуки возьми 40. это укроп дай мне. Лук не надо, лук лежит у меня. Мяглю الهامش.
Сарафан мне тут понравился. Девочек. Лиза, Лиз, идешь? Мадин, ты идешь? А? Смотреть будешь? Я уже на рынок пришла. Продукты продают. Идите. Фдехве, москаля, хай. 2 тысячи, короче, такой. А примерно вес вивейцен, хай? Вес вицен. Вес вицен. Daarvan is er met dat zeer schoon gaat. А гусь? Goed zo, maar het is zo. Ja, wat je Москал, да? Сколько? Вот хочешь мясо. 7, да? 7 килограмм, короче, индейка, 2000. Очищенная или не очищенная? Укроп сколько ваш? 50. Вот 100 рублей большой. Ну вот, друзья, как продают у нас черемшу, даже уже готовую, помытую. И молоко рядом, видите? Все, только кастрюля, вода нужна. Смотрите, и вот то, что я говорила, перекрученные тапки через мясорубку, даже это продается, видите? Вот такая вот черемша уже мытая, очищенная, стоит 1000 рублей. Вот такая вот стоит 300 рублей, да? 350 даже. Так вот, друзья. Вот такие вот дела. Не мытые тоже. Ну, я показала твою немытую. Это мытые, это не мытые. Да, и вот еще чищенная, немытая. Ну, короче, все. Можешь привет передать? Привет передаю всем. Мяхлбал. شن حمك سمعت جقصة مش فاهم. فديخت مячи فديخ Ага, мячи 250. тапки вот эти 250, да, видите, переключенные, как чисто помытые, что прям даже белые они Да, не да, переключенные. Так что антивирус заказывайте, мы вам будем присылать. Да? Так, у нас вроде бы рано еще сажать, но решила купить я семена. Пришла специально для купить семена. У меня нет парника. Теплицы. Ну, хочу взять просто заранее. Сахар. Немного семян. Так, друзья.
еду домой. Немножко с улицы поснимаю. Это я пришла на остановку к себе, походила чуть-чуть по рынку. Теперь домой. В центр я не поехала, просто у рынка зашла, на рынок надо было что посмотреть. Посмотрела, присмотрела, кое-что купила и теперь домой. Друзья, посмотрите, какая у меня красота такая, прибавление в моем хозяйстве. С одной стороны убавление, с другой стороны прибавление. Гусей я почти всех убрала, у меня осталось только 8 гусей, но они уже еще маленькие. Двое из них покусаны нашей соседской собакой ходят, и одна утка покусанная еще ходит, ободранная вся. Собака просто с ними играется, как понятно. Так, вот. Утром я уходила, конечно, я знала, что они у меня уже должны вывестись. Было 2 выведенных цыпленочка. А вот я пришла, их уже 16 штук, но один у меня тут вот такой вот с кривыми ножками. Но я знала примерно, что что-то с ним будет, потому что он проклюнулся у меня со стороны, где яйцо удлиненное, с острого конца, короче. Если я знаю, что если, ну, бывало такое, просто если с острого конца цыпленок проклюнулся, то обязательно с ним что-то будет, там какая-то. Ну, видимо, я в чем-то где-то там погрешила, но погрешила 100%, потому что у меня там еще, я вот, ну, на русский авось, как говорится, понадеялась и заложила сразу и куриное, и утиное, и гусиное в один инкубатор. Не знаю, что с них получится, но вот после того, как у меня вот, я точно не помню, сколько не оплодотворенных я выкидывала, сколько не знаю, с оплодотворенных вот 14, 15 или 16, их 16, по-моему, вывелось. 3 яйца там еще лежит, но, скорее всего, там задохлики, потому что нет ни проклюнутого, ничего там пока нет. А когда я смотрела, обычно я проверяю фонариком телефона. Ночью выключаю все лампочки, и фонарик телефона показывает с тупого конца. Если направить на него фонарик телефона, то видно, бывает живой зародыш или нет. Вот, видите, какой у меня? Вот, я очень люблю голышеек, очень. Сейчас еще нагадит мне тут. 2 голышейки вот такие, и причем они обе, видите, еще и чубатенькие голышейки, но еще и чубчик у них будет большой. У меня петух такой тоже есть. Вот так вот, друзья, вот такое прибавление у нас. Голова раскалывается. У меня еще, у меня из крайности в крайности. Вчера была только на похоронах. Ай, друзья, а сегодня на свадьбе. Вы представляете? У меня такой бардак в комнатах везде, видите, надо пропылесосить, надо щеткой пройтись, потому что вот эта вся вот волосики от этих кошек надо убирать. Вчера я никакая была, не смогла ничего делать. Маму даже пацаны мои кормили. Я как пришла с похорон, легла и практически пролежала где-то до 10 ночи. Потом встала, выпила чаю и опять легла. И не сказать, что я спала, но я просто лежала, потому что было высокое давление, я там проплакала, конечно. Не знаю, я вот в последнее время очень тяжело переношу, когда хожу куда-то на похороны. Ну, не очень близкая родственница, конечно, наша умерла, но тем не менее, мне как-то вот все равно человек умер, и мне неприятно, я ее знала, это была очень хорошая женщина. Она... Ну, как не знать ее нельзя, потому что она родственница. Она заловка моей сестры, старшая заловка. Действительно была хорошая женщина. Ну, уже взрослая, но все-таки не такая, чтобы... Ну, это не нам судить, когда и что, конечно. Просто не знаю. Дочки рассказывали, что да как она лежала в больнице, как она лежала в реанимации. И я не смогла, я проплакала. И, короче говоря, на меня это очень сильно подействовало. Поэтому вчера ничего не делала. И в доме у меня вот такой вот кавардак.
Так, на кухне, конечно, пацаны убирались. Сказать пацаны неправда. Ибрагим после учебы бывает еще на работе. Старший убрался, и посуду убрал, и маму покормил, и сами они поели. Ну, я все приготовила, правда. Поставила, но все равно разогревал, отдавал, убирал. Все там хорошо, просто мне надо здесь убраться. Я еще на рынке задержалась, потом долго маршрутку ждала. Вот приехала только. Послала теперь сына за кормом, им же корм нужен. Вы знаете, я просто так ради интереса их положила. Просто мне было жалко гусиные, утиные, которые зимой они несутся, тем более знала, что я их уберу всех, поэтому положила. А заодно, думаю, чем пустой будет инкубатор лежать, гусиных мало, заложила и этих. Так что вот так. Ага, вот мой хулиган уже и здесь. Каспер? А, Каспер? На, а ну-ка давай свою морду наглую сюда. Ты наглая морда у нас. Ты такая наглая морда у нас. А ну, вот, зачем я кыс-кыс, если тут живого мяса много, да, Каспер? Да? Вот ты хулиган какой. Ну, ничего не делает, я проверяла, ничего они с ними не делают. Так, ну вот, друзья, купила сегодня, не удержалась, купила семена. Сейчас покажу вам. Хотя рано еще сеять. Меня уже спрашивали, когда вы будете сеять. Дело в том, что у меня нет парника, у меня нет теплицы. Я последние лет 5-6 покупаю рассаду. Давно уже рассаду не делала, потому что не было помещения. И я много не сажала, поэтому покупала рассаду. Но что-то меня, не знаю, в этом году захотелось. Купила вот таких вот петунишек. Будем сеять. Петуньи, правда, уже завтра буду сеять. Но... Так, вот, видите, сколько? Эустому купила, петунью купила. Вербена мне очень нравится. Когда-то я, друзья, очень много делала вот этих вот цветов. Вот у меня большая комната, где ничего у меня нет. Тогда еще не была сделана. Я всю эту комнату как теплицу. И у меня еще не было этого навеса, который впереди дома. И было светло, и поэтому я могла хоть что там сажать. Все делать. Видите, стол даже грязно. Все грязно, все грязно. Вот 1-2 дня ничего не поделаешь, и все везде испачкается. Вот так вот. Вот, короче, купила вот такие вот. Бальзамин купила, вербену купила, бархатцы купила, тоже еще бальзаминчик купила. Это пеларгония, это уже пеларгония, ну герань. Короче, посмотрим, что у нас вырастет, будете видеть. Это вербена, хотя петунью можно было бы даже еще чуть-чуть пораньше посадить, но ничего. Так, это эустома, никогда не сажала эустому, не знаю, попробуем в этом году, что будет. А петунью я делала и рассаду делала сама, и покупала сама. Ну, посмотрим. Вот то, что там у нее было, купила. Вроде вот только вот эти семена, 1200. Что-то очень подорожали семена. Не знаю, что это такое. Так. Ну, вот купила пока что там. Да, это у меня просто заколки для косынки. Вот такой вот перец купила. Это острый красный перец, говорят. Ну, такой форма интересная, поэтому купила. Это на подоконник тоже сейчас посажу. Купила вот такой вот помидор пузата хата. Вот такого вот шоколадного зайца. Вот такое вот воловье сердце. Так, купила, хотела 1, но даже 3, по-моему, она мне его положила. Да, гвидон какой-то. Я так много и не хотела. Но что-то она мне не то положила. У меня был вот такой. А, нет, вот они. Нет. Значит, такой помидор она мне не положила, ошиблась. А этих, вон, видишь, сколько положила? 4 штуки. Что-то не то. Да я поменяю обратно, я столько их не покупала. У меня был вот такой вот пакетик побольше. Ну, вот такой пакетик один, он, видите, большой. Вот эти маленькие, а он большой. Вот эти вот маленькие. Вот таких, в таком пакетике у меня были еще помидоры, но другого сорта побольше. Этого пакета вообще нет, а вот этот вот я брала 1, только хотела взять, оказалось их 4. Ну, пойду поменяю. Короче, вот так вот. Представляете?
только это и уже 1200. Сколько рассада тогда будет стоить? Ну, этот огурчик она мне кинула так, за то, что я там много взяла. Баклажанов хороших не было, не знаю, но я взяла. Сорт-то хороший, но мне вот не нравится, хотя они московские тоже. Вот такие вот семена баклажан. Но баклажаны тоже рано сажать. Если бы в теплицу, то уже можно было бы понемножечку начинать, но и даже в теплицу чуть рано. Дело в том, что я же буду сажать в грунт уже только в конце апреля, потому что в прошлом году я посадила рано, и град, 3 раза даже был град. Хоть сейчас и тепло, но у нас весна бывает холодная. Почему-то вот все наоборот. Высокорослые, отличной завязанностью, до плодов до 150 грамм. Вот видите, почему-то 4 пакета оказалось у меня этих. Я так не хотела их 4. Так. Вот получается воловье сердце, бычьего сердца нет, что-то она мне там напутала все-таки. Не знаю, что она мне напутала. Бычье сердце я выбирала. Надо будет пойти переспросить, что да как. Я выбрала одно бычье сердце, там у меня было, а сейчас пришла, их нету. Ну ладненько, друзья, короче, вот так вот. Все, теперь буду убираться и завершу сегодняшний свой день. И влог сейчас завершу, наверное, друзья, просто... Ага, видите, Каспер как хочет играть. Нет, все, улегся. Каспер, улегся, да? Да? Ой, ты, мама, золотой. Ну вот, хоть они хулиган, почему-то я их люблю все равно. Не знаю, люблю животных. Вот так вот. Вот так вот. Нет, ему все-таки там интересно. Ему все-таки там интересно. Вот ты мой хороший. Я тебе дам. Нельзя. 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 Я же тебе говорю, что нельзя. Ах ты хулиган такой. Видите, у него, у этого цыпленка лапки такие вот про что я говорила. Видно, не видно? Уйди оттуда. Быстро. Вот видите. Вот кривые лапки. И он нормально ходить не может. Переворачивается даже. Так, ну все, мои хорошие. Быстренько сейчас приберусь. А то если сейчас еще на этот бардак ко мне кто-то придет, это вообще что-то. Погода у нас сегодня была шикарная. Ну, я точно не могу сказать, но градусов 8-10 100% было. Горы так красиво видны, я не знаю, вам видно или нет далеко. Оно сейчас к вечеру уже, конечно, не прохладнее. Вот так вот, мои хорошие, на этом я свой влог закончу. Спасибо вам, немножко погуляла с вами, показала вам рынок наш немножечко. Не знаю, было ли вам интересно или нет. На этом все. Сегодня не готовить, ничего тоже делать не могу. Вот когда я вот так вот редко выхожу, мне бывает не по себе, конечно. Но прибраться мне надо. По себе, не по себе, а прибираться. А на ужин так что-нибудь такое легкое сделаю. Я даже еще не думала, что. А может быть и сниму, что я буду делать, но уже не в этом влоге. Ну вот так вот, друзья. Всех благ вам. Здоровья, мира и благоденствия. Как-то так. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Мне будет очень приятно, действительно. И оставайтесь со мной.